Небольшой мини-обзор Quick-Release замков на капот а-ля Aerotech 2, производство Великобритания. Данный комплект производства Тайвань. Качеством, судя по отзывам и всяким ссылкам, большой разницы в качестве нет. Вот. В данный момент мы имеем перед собой комплект, состоящий из двух замочков, двух шпилек с ушком, которые затем вкручиваются в саму машину для крепления капота, два комплекта замков и набор из самоконтурившихся маленьких гаек, шайб и болтов под шестигранник. Не знаю, видно сейчас это или нет, но они под шестигранник именно. Вот. В общем, как это дело работает. Данные два замка врезаются непосредственно в капот. Данные шпильки врезаются в кузов под капотом. Вот. Таким образом ставится замок. Как он работает? Мы видим вот этот замочек, он сейчас у нас закрыт, никак не работает, его открыть невозможно. Этот замочек у нас открытый. Открывается таким образом, нажатием кнопки. Открывается вот эта верхняя часть. И мы ее далее открываем. Внутри мы видим механизм. То есть, пытаюсь продемонстрировать. Данная шпилька находится у нас в капоте. Она таким вот образом стоит. Замок выглядит вот так. При закрытии в это ушко продевается эта вот часть. И таким образом замок закрывается. Немножко сложно это делать. Попробую сделать это с верхней стороны, так как здесь мы имеем несколько отверстий для различных вариантов крепления данного замка. Возможно, боковое крепление, нижнее крепление, ну и того бока. Боковое будет проще показать. Сейчас попробуем еще раз. Таким вот образом ставится ушко и таким образом закрывается. Далее мы фиксируем замок ключом, и наш капот никуда уже не денется. Также хочу отметить, что данные замки изготовлены не из металла, не из какого-либо карбона или какие еще-либо популярные спортивные варианты. Это простой пластик, но пластик мягкий, упругий, не ломкий, прочный, то есть специально предназначенный для использования снаружи машины, то есть с ним ничего не случится, если вы будете ездить по дождю и прочему, по прочей непогоде.